29 августа 2018 года в Апелляционном суде Одесской области состоялось рассмотрение жалоб адвоката Сергея Лукина на арест и отстранение от должности колонглийского сельского председателя Шибаева Игоря Валентиновича в рамках расследования уголовного производства по статьям о получении взятки в сумме 10 тысяч долларов США, неподаче ежегодной декларации и подделке документов при регистрации коммунального предприятия. Так как предыдущее заседание, которое состоялось в Мариновском суде города Одессы, было закрытым, мы не узнали многих подробностей этого дела. Сегодня же заседание прошло в открытом режиме, все материалы оперативно-розыскного дела раскрыты, и прокурор зачитывал некоторые выдержки вслух. Из его речи стало понятно, что несколько встреч потерпевшего Галицкого с председателем Шибаевым и предпринимателем Тютевичем были записаны на аудио и видео. На встречах Шибаев лично требовал деньги, і все время давала розпорядження расчета через Тутевич. У провадженні Одіопольського ОВК в кримінальні провадження за підозрою Шипаєва по вчиненні зазначених кримінальних правопорушень 368, 305, і 206, В ході того розслідування, в ході проведення найгласних слідчо-прошукових дій і інших э, слідчо-прошукових дій здобуті незбережні докази вчинення підозрювання безпосередньо э, зазначених кримінальних правопорушень. Перше керівнике правопорушення, передбачене частиною 3 статті 368, почалось вчинятися в жовтні місці 2017 року за спільною змовою Шипаєва та Бутевича, що підтверджується відповідними негласними слідчими розшуковими діями після зустрічі з Галинським. Шипаєв та Тутєвич довели, довели Галинському. Умови надання йому в оренду відповідної земельної ділянки за відповідну винагороду. Безпосередньо 4-27 листопада 2017 року в кабінеті Шибаєва при розмові Галинського Тутевича і Шибаєва Шибаєв безпосередньо зазначає відповідні матеріали, грошові кошти. Подальшому з Тутевичем визнали, визначили спосіб передачі другої частини неправомірної вигоди Тутевичем спільником Шубаєва, якому також повідомлено про підозру у частині 3 статті 268, була надана заявнику відповідно металевого банка, до якої необхідно було помістити гроші та перекинути через паркан. Відповідна розмова зафіксована на відеозапис. Дві 100 купюри із додатка в тисячу доларів від Галіцького переданих через Тютєвича були знайдені в домі у Шибаєва при області, що свідчить о том, що Шибаєв отримав час денег, які Гаріцький передавав Тютевичу. Почався обшук, э, відеофіксацією э, виявлення гроші в будинку э, першої тисячі доларів не знайшло. Однак 200 доларів з першої тисячі доларів знайшли у Шибаєва вдома в ході проведення обшуку, які э, перед цим були ідентифіковані в ході огляду грошових коштів. Сами обшуки уже проводились 6 песня после посредственной передачи самой неправомерной выгоды другой части в 9 9000 долларов США. Также прокурор озвучил телефонные переговоры Шибаева с депутатами и другими жителями Калагрия, где тот прямо призывал всех к оказанию сопротивления следственным действиям и непониманиям. Игорь Валентинович в телефонных разговорах упоминал и мою фамилию в непристойном выражении. Шибаєв, в ході проведення обшуку в сільраді вказував, телефонував працівникам сільради, телефонував, телефонував депутатам і надавав їм вказівки щодо акумулювання всіх мешканців села в якісь групи і перешкоджання проведення слідчих дій. Так, что в телефонной разговоре с Светланой Николаевной. Я думаю, чтобы депутату туда понаехать и сказать, все, ребята, отсюда, на каком основании вы здесь понимаете. Это надо, чтобы их выгнать оттуда, позабирать все и выгнать. Я не знаю, надо у них позабирать, чтобы они ничего не брали там. Это в ходе проведения обшуки, в результате занятия информации транспортной, в том числе и там, не, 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 зачем тот варшавидзе, нафиг он нужен тот варшавидзе, я думал, чтобы там собиралась Сахара, Вейда, Владимир Петрович, Антипенко, ну живил. Я хотел, чтобы они ничего не забрали, они не имеют права, у них нет документов. Дальше, как говорится, да жалко, конечно, сейчас тут человек пять мужиков, чтобы вот это все сейчас сломать и вывели считает, что Шибаев склонен к оказанию противодействия действиям следователя, и поэтому отстранение от должности абсолютно обосновано, как и само содержание под стражей с возможностью внести залог. Суд, выслушав доводы сторон, пришел к выводу, что отстранение от должности и содержание под стражей действительно отвечают материалам дела. Однако сам срок действия этой постановы и сумма залога подлежат изменению. По той причине, что первое подозрение по делу вручено еще в марте этого года. Это подозрение Тутевичу а срок проведения следствия ограничен 6 месяцами, а сумма залога не должна превышать 80 прожиточных минимумов. В результате кавалерийский сельский председатель Игорь Шибаев был оставлен под стражей на срок до 8 сентября, это срок окончания следствия, с возможностью внесения залог в сумме 140 тысяч гривен. На этом заседания были закрыты, а мы будем ждать передачи дела в суд для рассмотрения дела по существу. Одно известно наверняка. Дело будет рассматриваться не в видеопольском суде, последствие следствие ведет и видеопольская полиция. Зала суда журналист Роман Вашнидзе, оператор монтаж Андрей Хлопчик.